и с ухода ты че из школы, из ты че, прямо всю речку. Я вам да, садичка, да. Да. Не, вы мне расскажите на камеру за грязную рыбу, за карпа, я такого не чу, например. А что на за камеру? Я, я говорю авторитетно, зайди в интернет, посмотри, на Кубе, в Америке, на водоемах, за выловленного карпа и отпущенного в воду штраф 100 долларов. Кошмар. Ты Вы поймал его? Забывай, его да? Нет, ты поймал его, выкопал ямку, закопал его, похоронил а -а -а. Воду выпускать нельзя. И Это не настолько забирай, вредная да? рыба, она когда вырастает больше э, 5 килограмм, она начинает поедать на все она всеядная. Она ест водоросли, ест рачков, да -да -да -да. ест икру, ест малька. В конечном счете она нарушает всю их фауну, фауну водоема. Значит, для того, чтобы получить лицензию на разведение карпа, там настолько строгая их теологическая комиссия. Почему? Потому что проверяют, чтобы не дай бог, где-то личинка. Не попало в какой-то другой водоем и не появилась там, где водится нормальная рыба. Кошмар, я так он В Америке, вот точно так, как толстолобик, белый карт называют его толстолобик, пестрый, 5 миллиардов долларов выделило правительство на борьбу с этой рыбой. Это стихийное бедствие. С литературы, с рыболовных журналов, с программ. Которые это самое. Ну смотрите, сейчас у нас эта тема горячая по Клёпанбеку тоже, да, да. вот скажите, что в сам... Европе 40 евро? В Европе самая дорогая лицензия на рыбалку 40 евро, при соотношении зарплаты от 6 до 12 тысяч евро. Не, ну видите, хозяины водоемов говорят, это мы запустили, мы сюда вклали частные деньги. Это Значит, ничего не, не запустили 14 тонн рыбы на такой объем водоема. Я вам приведу пример. Значит, можете поехать и спросить. старый девятый совхоз, его ставок. его держит Сергей Климов. Так вот, когда его брали в аренду, мы туда запустили миллион малька на такую площадь. Можете поехать и спросить, 14 тонн рыбы на Клёпан бык это даже не капля в море. Угу. Там аборигенной рыбы хватит сто лет всем рыбачим. Ну, да. И никто там ничего не нарушает. Но 50 евро рыбалки нет нигде в мире ну, да, такой. А соотношение зарплаты почему-то никто не поднимает этот вопрос. Соотношение зарплаты и стоимости рыбалки это вообще абсурд. 5 килограмм щуки за 50 евро, это только идиот мог установить такую цену. Ну, цель, может быть, поставил, чтобы совсем никто не ходил. Так это и смысл в этом. Все, все, устроено для того, чтобы простому смертному было недоступно. А вы раньше на клапан быку ловили рыбу? Раньше, да, я постоянный, а постоянный рыбак, который ловил на клепан быку, с лодки, я вообще в основном занимаюсь спинином. и всем хватало рыбы, все ловили спиннинг, иногда судачок проклевал, никто не нарушал, а сетки спокойно веков ставил рыбнадзор угу. и им принадлежащие люди. Ну а скажите, а сама большее бывало, за сколько рыбы поймали? Ну, ну, мелкую в основном отпускается, ну, ловил и по 10 килограмм, и по 15. Ну, это не богато, да? Нет, не много. А зачем много рыбы брать? Мелкая до килограмма вся выпускается, приличные экземпляры забираешь домой. Иногда ловишь просто для удовольствия. Но такого, как вот они... А вот просто... я на вашу думку, яка справедливая цена была, если бы сейчас позволяли ловить рыбу? Я, я бы на этот вопрос ответил с небольшим отступлением. Значит, как может, кто мне ответит с 20 гривен перепрыгнуть на 500. Угу. По-моему, это весь ответ. 20 гривен рыба, рыба. и 500 за два года. Кто такие цены устанавливает? кого-то... Не, ну 20 гривен вас влаштовывало, так я разумею. Ну пусть 50, это реально. Выплыл человек, поймал. Есть определенные нормы. Меньше 45 сантиметров, допустим, по щуке там отпускать. Поймал 2-3 рыбины, получил удовольствие. Сухую. Какую? Дорога к лагерю была, она так и осталась. Себе домики понастроили, так это не для народа. Все эти тропинки и дорожки, это люди накатали велосипедами и машинами за десятилетия. И не был клепан быть ни засранный, ни загаженный, и никакая трава не исчезла с тех времен. Никто не спалил, никто не покосил все ценили, все ухаживали. Сейчас появились хозяева, которые вытворяют там все, что хотят. Доброе, а может а им имя по батькове и прозвище сказать? Пожалуйста, Хадеев Сергей Васильевич, гулая, город Константин. Спасибо.